Короче, анекдот. Сидят, значит, там, ну, вот вообще старые годы, 80-е, тусовщики, я теперь блогер, да, Костя Кинчев, там, не знаю, Цой, там, БГ, ну, короче, кто хотите, Курехин, там, сидят, пиво пьют, короче. Вот, ты осень какая-то там, завывает за окном, темно, стрёмно. И вдруг Костя Кинчев, Константин Панфилов, вскакивает и убегает куда-то на улицу, такой, возвращается через пару минут. А все такие: Костя, а чё у тебя штаны-то мокрые? Это ветер! Это ветер!